Дорогие гости, я очень рад вас всех приветствовать на своем канале. Меня зовут Новицкий Максим. В данном видеоуроке мне хотелось бы показать вам разбор одной известной композиции из репертуара группы «Машина времени». Она называется «Костер». По настройкам синтезатора стиль я взял рок-балладу с темпом 98 ударов в минуту. Для проведения голоса я выбрал струнный оркестр. По настройкам синтезатора в принципе все. Сейчас я вам ее сыграю, а потом мы приступим уже непосредственно к разбору. Итак, слушаем. Вот, собственно, вот так вот играется данная композиция. Теперь приступим, как я и обещал, к разбору. В данной композиции я использовал следующие аккорды. Первый аккорд – до минор. До, ми, соль. Аккорд состоит из 3 нот. Следующий аккорд – ре мажор. Ре, фа диез, ля. Потом аккорд ми минор. Ми, соль, си. Также встречается аккорд соль мажор. Соль, си, ре. И встречается аккорд си минор. Си, ре, фа диез. Вот, собственно, все аккорды, которые есть в данной песне. Сейчас я вам покажу мелодию. Песня начинается вот с такого простого вступления. Оно состоит из 3 нот. Это вступление играется 2 раза. Как видите, здесь есть нота ми, нота фа диез и нота соль. Это вступление вы проигрываете 2 раза. Дальше у нас начинается куплет. Куплет играется вот таким вот образом. Показываю еще раз. Ми, си, ля, си, ми, ре, ми, си.
Следующий кусочек. Си, ля, соль, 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 ля, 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 си, ля, ля, си, ля, соль, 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 ля, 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 си, ля, соль, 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 ми, соль, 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 ми, соль. Фа, фа, соль, фа, ре, ми. Вот эта нота называется фа диез. Фа, фа диез, соль, фа диез, ре, ми. Дальше идет припев. Мелодия в припеве играется вот таким вот образом. Ми, ми, ре, си, ля. Ми, ре, си, ля. Ми, ре, си, ля. Следующий кусочек. Ми, ре, си, си. Ми, ре, си, си. Следующий кусочек. Ми, ре, си, ля, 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 си, ми. Ми, ре, ре, си, ля, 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 си. Ми, соль, ми, соль, ми, соль. Фа, фа, ре, ми. Ну и, собственно, и все. Вот так вот играется данная композиция. Прокручивайте видео, просматривайте, разучивайте. В принципе, мелодия довольно-таки несложная. Я думаю, что при разборе у вас не возникнет никаких сложностей с ее изучением. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. По возможности буду выкладывать новые видеоуроки. Всем пока.